До этого э, работал в структуре МВД, э, был инструктором у патрульных, потом работал в Киеве, э, в патрульной полиции, уже новой. Я хочу менять свою страну в лучшую сторону. А все новое принесут эти ребята, полицейские. Приложу все усилия для того, чтобы побороть преступность в нашем городе и в нашей стране. Приложу все усилия для того, чтобы помочь этим ребятам, направить их защищать. 400 человек патрульных, которые выйдут уже сегодня вечером в город Одессу для защиты его, для защиты граждан, для наведения порядка в городе. Патрули будут работать что ночью, что днем, круглые сутки. Будет пеший патруль, который будет ходить по той территории, где автомобили не проезжают, где большое скопление людей, где людям нужна помощь и защита. Все вооружены табельным оружием, и у них у всех есть спецсредства.